Доброе время суток, дорогие подписчики, вообще, кто заходит на просторы ютуба. Выявилась такая проблема, начинаешь ехать на автомобиле, такой звук, тук-тук-тук-тук-тук-тук, как стучит что-то. Потешел, вот, я уже разобрал, за рулевую нормально, там за колесо. Там за шрузы, за привода шрузов, нормально. Давай по стойке. И потом еще одна стоит машина рулем так влево-вправо. И так тук-тук. Вроде когда ровно, более-менее. Когда любая неровность, так как будто на поезде едешь. Снял стоечку. Ну, стучал подшипник. Вот этот, опорный. Вот, если так. Ему, короче, его разбило. Но стойки у меня разборные. То есть, вот видите, вот гаечка. Она не должна так от руки крутиться. Вот это я снял. А теперь послушайте. Я думаю, стук слышен. Так вот, и вот смотрите. И закручиваю. Так что, если в кого такая проблема будет, стук. Дело в том, что приехал на СТО говорят, это рулевая рейка. То есть ей надо менять на ремкомплект. Давай я ее дергать, нигде люфта нету. Но оказывается причина. И отдает в левый подшипник. Оказывается, что при езде, при этом попустилась просто вот эта затягивающая гайка. И все, так как они разборные, ну, снял гайку, амортизатор другой вставил. Все, и стойка готова, патрон целый. Не надо покупать все в сборе. Вот в чем причина. Сейчас затянем. Может, как-то зафиксируем. И нормально. Так что кому это видео помогло. А я 2 недели уже на машине не езжу. Боюсь. Очередь жду на СТО, чтобы мне сделали рулевую рейку, сняли. Мне сказали, снимем рулевую рейку, это деньги. Снять и поставить, вот тебе 300 гривен. Плюс снять, отдать там мастеру, чтобы он сделал, это 500 гривен. Я говорю, это что-то со стойкой, что-то с опорным подшипником. Нет, а что ты мне там говоришь? Это у тебя рулевая рейка. Вот она. Дома психанул, разобрал, снял. Это вот амортизатор в стакане. Гайка попустилась, и вот стук. Купил, ну, правда, новые. Ну, вторую сторону тоже буду разбирать. Смотрите. Купил вот такого плана, как она, Севи Эксперт. Опоростойкий передний. Вот. Бесплатная реклама, как говорится. Вот. Такой подшипник сейчас. Вот. Новый уже ж поставим. Потому что, ну, этому жопа там. Если присмотреться. Вот смотрите. Если присмотреться. Сейчас я продемонстрирую. Вот смотрите, как ходит внутренняя втулка. Из-за того, что здесь было откручено, разбило опорный подшипник. Все, опорный надо менять. Потому что, ну, он непригодный. Главное, что, ну, вроде шток не погнуло. Да я-то заметился, я-то сразу поставил автомобиль. Вот. Сейчас соберем, и будет он ездить нормально. Так что проверьте, вот если у кого-то будет кого-то будет разборная стойка, вы первым делом проверьте там опорный подшипник.
там, рулем этот. Если это тоже вот причина открутилась, все, фиг его знает, включить спереди, не знаю что. Я уверен на 100%, что я сейчас закручу все, поставлю и стук уйдет и будет тише ехать. Намного, гораздо. Все, кому видео, я думаю, было полезно. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, коммент оставляйте. Все, всем приятного просмотра. Идите жизнь с улыбкой. Все. Большое спасибо.